Всем привет, ребята! Вы смотрите мой видеоблог. Я позавчера сильно приболела. Кашель, насморк, температура. Боже. И в общем сегодня я в губах. Тут у меня губы. Вот один синенький, вот второй оранжевый, вот красненький, вот розовенький, а вот и желтенький, а вот и настоящий, который мазать помадой надо. Хотя я их уже намазала, конечно. Если вам не видно, это вообще такой розовый, которого... Нет, это был какой-то цвет, в общем. Мне не надо, что это за цвет. И сегодня я вообще в школу не пошла. Боже мой. Видеоблогер заболел. Серьезно. Через 3, 2, 1. О, ребята. Только что наши часы, которые ла-ла-ла-ла-ла поют, запели. Непонятно как. Дедушка в зале. Я в детской вот лежу. Вот. Боже мой. Ребята, пишите в комментариях, кто знает группу «Время и стекло», Потап Настя, Open Kids, Glass Pistols, там и еще другие. Пишите в комментариях, я их обязательно прочту. Если кто-то хочет от меня привет, конечно, я же напишу. Я не пропущу ни одного комментария. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Ведь у меня только 3 подписчика. Не верьте, посмотрите на моем канале. Всем пока, ставьте лайки, чтобы я выздоровела. Наверное, это пора лекарства принимать. Пока, ребята. Пока.